Я пришел на завод Apple на экскурсию, и сейчас мастер на этом заводе собирает iPhone XS. Он только что запаял контроллер, и сейчас будет его устанавливать в новый iPhone, собственно, XS. Давайте покажем новый iPhone. Нихао. Нихао. Вот. А, на нем еще нужно наклеить заднее стекло, я понял. Нет, не он? Угу. А, вот он. Нихао. Все, это будет классный iPhone для нашего клиента. Вот. Вот так вот. Просто, друзья, для тех, кто не знал, на заводе Apple уже ремонтом уже давно занимаются. Вот. И мы в Китае приехали специально, чтобы учиться у них. Учиться у таких мастеров китайских. То есть, вот, ремонтом.